Девушка. Осторожно, двери закрываются. Уважаемые пассажиры, после выхода из поезда не стойте в край платформы. Пожалуйста, не мешайте закрыть дверей. Девушка. Следующая остановка Первогардовка. Я вот тут сейчас. Упал. А ты так к нам еще и снабжение. Да?
Ну да. Следующая остановка Первоградовка. Нет? Осторожно, двери закрываются. Получил? Он и деньги хочет. Первоградовка. Следующая остановка платформа Ковалева. Следующая остановка платформа Ковалева. Осторожно, двери закрываются.
Следующая остановка Ковалева пост. Осторожно, двери закрываются. Ковалева пост. Следующая остановка Ржевка. Следующая остановка Ржевка. Осторожно, двери закрываются.
Ржевка. Следующая остановка Вискаревка. Следующая остановка Вискаревка. Осторожно, двери закрываются.
остановка Кушелевка. Следующая остановка Кушелевка. Осторожно, двери закрываются.
Следующая остановка Санкт-Петербург, Сеня. Следующая остановка Санкт-Петербург, Сеня. Осторожно, двери закрываются.
Я ей сказала написать, она сказала, так, она все бумаги, все сама заполняла, мне ничего не давала. Я говорю, я все написала. Ну, вот эта камера, которая первая маленькая. Да, я Владимир твои фотографии снимала. Ты знаешь, кто это? Я зовут Саша Санкт-Петербург, Кельна.